Добрый день, дорогие друзья. Я бы хотел бы, у меня несколько минут свободного времени, я бы хотел бы немножко поделиться своими мнениями. Прежде всего, по поводу Восточного партнерства, встречи саммита Восточного партнерства, посвященного десятилетию этой программы, итогов этой программы, а также других вопросов. Поэтому не стесняйтесь задавать вопросы. Я сегодня буду на русском языке, вы уже, наверное, поняли. Я видел очень много вопросов от русскоязычных товарищей. Завтра я на азербайджанском языке буду об этом тоже говорить в Джанле, в прямом эфире на Объектив ТВ. Значит, прежде всего, хотел бы поздравить азербайджанский народ с тем, что по итогам этого саммита Восточного партнерства, потому что сразу по завершении этого саммита Европейский Союз добавил в соглашение по Азербайджану отдельный пункт, касающийся прав человека. Я бы прежде всего хотел поздравить весь азербайджанский народ, а также поблагодарить всех, кто сделал все для того, чтобы это соглашение стало бы более полным. Прежде всего, Милли Шура, Азербайджан, демократия, Гарифа Харакяты, которые провели круглый стол в Баку. Милли Шура за то, что они подготовили очень объемный документ, направили в Институт Европейского Союза, провели встречи с послами стран Евросоюза, с послом Евросоюза в Азербайджане, с дипломатическим корпусом, и это заявление сыграло очень большую роль, и по итогам этого всех усилий это соглашение уже, то соглашение, которое хотел подписать азербайджанский режим, оно не включало очень многие вопросы, которые очень важны для нашей страны, особенно с учетом ситуации в стране. Значит, в связи с этим хотел поздравить всех. Я думаю, что это соглашение мы все равно подпишем. Я бы хотел, чтобы люди поняли, все друзья поняли, что это разные документы. Документ, который был подписан, должен был бы быть подписан в Брюсселе, это итоговая декларация Восточного партнерства, посвященная его десятилетию. Там Азербайджан заблокировал подписание его на уровне глав государств-членов Восточного партнерства в связи с тем, что они отказывались включать в этот договор пункт, признающий территориальную целостность государств Восточного партнерства. Этот пункт является особенно важным для нас, потому что в соглашениях, подписанных ранее с Грузией, то есть эти соглашения о партнерстве, которые были подписаны, фактически ассоциативные соглашения, которые были подписаны с Грузией, с Арменией, с Грузией, с Украиной и Молдовой, там есть четкое указание на признание территориальной целостности этих государств, включая оккупированные территории. Да. В нашем тексте это является наиболее сложным моментом. Я стою на своей позиции, что это до сегодняшнего дня вопрос не решен, и вопрос включения территориальной целостности Азербайджана, включая оккупированные территории, включая Нагорный Карабах и оккупированные территории, это является камнем преткновения. И я думаю, что то, что Европейский Союз увидел, что азербайджанское общество в этом вопросе является непреклонным, и наша позиция остается неизменной, мы не можем идти на компромиссы в вопросах, касающихся нашей государственной целостности, в вопросах, касающихся Карабаха. Это наш жизненный вопрос, это вопрос, который является приоритетом нашей внешней политики, приоритетом всего. То есть мы должны понимать, что карабахский вопрос – это вопрос жизни и смерти. И европейцы должны это понимать. Тут компромиссов по Карабаху не может быть. Поэтому я считаю, что
то, что мы не пошли и не дали подписать документ, итоговый документ, декларацию, в котором нет указания территориальной целостности государств Восточного партнерства, конкретно Азербайджану, это является важным, но это достижение, прежде всего, нашего общества, нашей оппозиции, потому что мы не хотим документа, который бы не учитывал бы интересы граждан Азербайджана, каждого гражданина, интересы гражданского общества, права человека, а самое главное, вопрос Карабаха, его принадлежность Азербайджана и всех оккупированных территорий является самым приоритетным вопросом. По другим вопросам, я считаю, что в оппозиции идет очень много положительного. Мы видим, что вот то, что оппозиция отреагировала очень четко, очень слаженно на вот именно на то, что правительство, власть пытается навязать обществу соглашение, в котором не учитаны права человека, не учитаны факт того, что у нас до сегодняшнего дня остается около 100 человек политзаключенных, не учитываются очень многие проблемы. То, что в пытке в тюрьмах, то, что нарушаются права человека постоянно, то, что нет независимой судебной системы, независимой прессы, без этого какое может быть соглашение? Да, власть хотела подписать, и оно пытается подписать соглашение, в котором все эти моменты не были бы отражены. Мы видим, что, посмотрите, за годы с Советом Европы, да, это организация, в которой мы являемся членами, с 2001 года все самые положительные моменты в нашем сотрудничестве власть смогла использовать и в своих целях. Одним из требований Совета Европы было создание общественного телевидения. Что мы получили взамен? Получили общественное телевидение, является более реакционным, более ужасным, более провластным, чем, предположим, АСТВ. Одним из требований было создание в Азербайджане ассоциации адвокатов, адвокатский бар такой, да, адвокатов. Что мы сейчас видим, это превратилось в коррупционную какую-то структуру, которая подчиняется президентской администрации. Все власти фактически самые благие пункты любого соглашения преобразуют для своих целей. А мы должны этому препятствовать. По-другому, если мы, конечно, власть захочет подписывать Евросоюзу, знаете, они тоже не надо идеализировать, думать, что они просто ангелы, которые целый день думают о правах человека в Азербайджане. Мы должны эти вопросы ставить. Мы должны ставить как перед своим правительством, да, азербайджанским режимом, так и перед европейцами. Иначе они будут подписывать соглашение на тех условиях, которые предлагает власть, с которыми они ведут переговоры. Они же не проводили консультации ни с гражданским обществом, ни с оппозицией, ни с кем. Фактически это соглашение обсуждалось только на уровне властей и европейцев. Поэтому мы должны это делать, мы должны решать эти вопросы, и мы должны потом подписывать полноценное соглашение, в котором все пункты учтены. И я считаю, что очень важным достижением является то, что по итогам вот этого саммита в Брюсселе, Восточного партнерства, Европейская комиссия сделала отдельный доклад, отдельный пункт и включила пункт по правам человека в соглашение, которое они собираются подписывать с властями. Я не знаю, сегодня никто не знает, когда оно будет подписано. Здесь власти, там разные интересы, внутренние группировки, они пытаются на этом играть, но мы должны быть начеку и пытаться и делать все от нас зависящее, чтобы это соглашение было бы полноценным и учитывало бы интересы всего азербайджанского народа, а не какой-то кучки властей.
Поэтому я очень доволен, я считаю, что это большая заслуга, большая победа, и мы дальше будем в этом направлении работать, будем работать с европейскими институтами, мы будем работать здесь, в Брюсселе. Очень важно, чтобы Milli Shura, АХДЖП продолжали бы вот эти консультации, встречи в Баку с дипломатическим корпусом, для того, чтобы мы могли получить нормальное соглашение. Что касается других нескольких моментов, я бы хотел тоже коснуться. Очень много друзей спрашивают по поводу монастырского комплекса Давида Галеджи, Кешичтак для нас. То есть у нас этот монастырский комплекс, эта территория называется Кешичтак. И, само собой, вопрос территории очень важный. И мы фактически, не надо, я считаю, что не надо нагнетать этот вопрос. Это спорный участок, он не согласованный участок на границе между Азербайджаном и Грузией, и поэтому создавать, что вот грузины территориальные претензии к Азербайджану, или же в Грузии то, что Азербайджан, здесь такого вопроса нет. Этот комплекс находится на границе, фактически в буферной зоне между двумя государствами, и я считаю, что мы должны использовать этот, то есть в принципе он представляет для нас историческую ценность, он представляет для нас, как в туристическом плане, очень важно для привлечения туристов. Туристы приезжают вот именно посмотреть такие исторические памятники. Для грузин он также является, конечно же, местом паломничества, то есть они считают этот монастырский комплекс часть их истории, мы считаем часть нашей истории, но я вообще много раз говорил, что мы должны создать такие условия, при которых вот эти спорные территории и вообще границу между Грузией и Азербайджаном прозрачной. Мы видим, как это работает в Европе. Я столько лет проживаю в Европе, проезжаю, может быть, в месяц несколько раз границы, я могу сесть в машину, в свою машину в Брюсселе и доехать до юга Испании, проехав границы 5-6 государств и даже не почувствовав, что я перешел границы. Особенно на приграничных полосах, вот именно там в Евросоюзе вообще совершенно свободное передвижение. Там, я жил в Страсбурге, да, там ближайший немецкий город Кель. Город Кель, он находится в 3-4 километрах от Страсбурга. Да. Ты буквально, я садился на велосипед, ты можешь пойти булочку утром купить в Германии, вернуться в Страсбург, и здесь нет никаких проблем. Ты можешь жить и на той стороне границы. Французы есть, которые там, если он возьмет себе квартиру в Келе, он может там жить, работать в Страсбурге, и здесь никаких преград нету. А общие исторические памятники, конечно же, обе стороны могут использовать для развития туризма, причем могут быть совместные проекты, туристические проекты. Я знаю, когда еще работал в Совете Европы, был проект туристических маршрутов. Да? И мы можем вместе с Грузией именно совместно туристические маршруты по историческим памятникам, да, исторический памятник Южного Кавказа. Там и албанский исторический, часть грузинский и так далее. Там и монастырские комплексы, и церкви, и мечети, и крепости. И я думаю, что если будут совместные с Грузией проекты в области туризма, обе стороны могут и больше зарабатывать на туризме, и привлекать больше туристов. Если мы будем в отдельности, конечно же, мы каждый будем каких-то... Но если делать общие маршруты, то есть человеку, кто приезжает в Азербайджан, конечно, если ты им предлагаешь, давайте в Грузию тоже поезжать, или из Грузии в Азербайджан. То есть мы должны вот эти спорные моменты использовать не для нагнетания обстановки, а наоборот для того, чтобы проблемы решались. И мы будем решать эти. Я считаю, что с Грузией, между Грузией и Азербайджаном граница должна быть прозрачная. Для торговли, для туризма, для всего. Знаете,
одной из основ Европейского Союза является свободное передвижение людей, капиталов и услуг. Так мы должны обеспечить хотя бы свободное передвижение людей, капиталов и услуг в рамках с соседями. И прежде всего с Грузией, с которой у нас уже очень добрые, теплые, дружеские отношения в экономической, в политической, в других областях. И мы должны наоборот вот этот монастырский комплекс не создавать из него проблему, а наоборот пытаться думать о том, как бы совместно реставрировать, создать там проезды к этому комплексу, да, дорогу, инфраструктуру, для того, чтобы обе стороны могли бы использовать именно в туристических целях. 50 на 50. Ну, вот Азербайджан вкладывает 50%, грузинская сторона вкладывает 50%, и создаются общие туристические маршруты. Это может быть не только этот монастырский комплекс, там и в Азербайджане, и в Грузии очень много исторических памятников, которые можно создавать вот именно туристические маршруты. Вот, и в Совете Европы есть специальный проект, специальное соглашение вот по этим маршрутам. Поэтому посылать туда пограничников, там, не знаю, призывать каким-то, обвинять друг друга, это является совершенно неприемлемым. И я считаю, что как с грузинской стороны, так и с азербайджанской стороны есть провокаторы, и мы не должны идти на поводу вот таких людей. По поводу, вот сегодня я слышал, что племянник Магеррама Алиева, да, генерала, открыл стрельбу в Баку, ранил кого-то. Вы знаете, мы к этому привыкли. К сожалению, эти факты у нас постоянно происходят. Совсем недавно большой скандал был связанный с сыном Али Гасанова, да, вице-премьера, который убил фактически одну женщину, ранил граждан Турции, на огромной скорости нес. Что было? Его шарты азадлыхтан мәхрум, то есть условный срок дали. И я даже знаю, что вот эти люди, которые попадают вот под гнев, общественный гнев, что с ними делают? Им говорят, что шаровы узара перегондалген. Они отсылают своих вот этих чад в Дубай, в Лондон, в Париж, чтобы пусть отсидится, пока ситуация устаканится, успокоится, а потом они опять приезжают. То есть им создаются такие же условия для того, чтобы они кайфовали в Дубае, в Париже, в Лондоне. И часто вот эти люди, которые вот именно совершают преступления, вот эти семьи свои чады отправляют, пока все это вопросы решатся, в другие страны. То же самое в армию. Я вам совершенно ответственно говорю, что некоторые дети высокопоставленных людей во время армейской службы проводят свои дни за границей, в Лондоне, в Париже, где угодно. Я просто не хочу называть конкретные имена, но я об этом знаю, потому что знаю. Да. То есть, находясь в армии, они одновременно как бы не находятся. То есть они приезжают отметиться там раз в полгода. На самом деле они, даже есть те, которые учатся. Находясь в армии, они учатся в других странах. К сожалению, вот это все азербайджанские проблемы, трагедии, мы видим постоянно. Вот так. У меня сейчас должна быть небольшая встреча. Так, если будут вопросы, задавайте вопросы. По Карабаху было сказано, что это как палестинская проблема между арабо-израильская проблема. Я думаю, что карабахская проблема можно решать, и мы эту проблему решим. Мы сделаем так, чтобы Карабах был бы частью Азербайджана. Ну, там все национальные меньшинства, которые там проживают, им были бы обеспечены такие права и свободы, чтобы им не нужно было бы думать о выходе из состава Азербайджана. То есть любому человеку что нужно? Чтобы было бы нормальное будущее для их детей, работа,
чтобы они могли бы безопасность свою, своих детей, своих семей, нормальные зарплаты получать, нормально жить. Если ты это обеспечиваешь, то все другие вопросы отпадают. Поэтому карабахская проблема, я уверен, что мы сможем решить в течение нескольких месяцев. Все, спасибо еще раз за внимание. И вот так я воспользовался маленькой таким возможностью, чтобы с вами пообщаться. Будут вопросы, задавайте, я буду с большим удовольствием вам отвечать. Спасибо.